Все началось 15 лет назад. Тогда жители Волгодонска впервые отведали вкус знаменитой сегодня пиццы. 21 июля в 19:00 день рождения пиццерии «Камин». Нам 15 лет, вам небывалый праздник. Конкурсы, призы и угощения, научное шоу и бесплатное криомороженое, инновационная фотозона 3D-анимации Bullet Time, танцы зажигательной кавер-группой РНД. Главный сюрприз вечера – выступление участников шоу-проекта «Минута славы», акробатический дуэт «Эксклюзив» из Ставрополя. В финале праздника – фееричное пиромузыкальное шоу. Партнер праздника – магазин детских товаров «Тутси». 21 июля, 19:00. Пиццерия «Камин». Старый город. Подробная информация по телефону 26 17 17. Без возрастных ограничений.